Давил, вот еще тело, причем вот... А, не вот эти я не знаю. Вот эти, я просто должен посмотреть. Вот этот, ну, и вот, давайте, Может быть, это... Алло, Саша. Да,

Первая церковь просто... Но он, ее не... он, был, он, не он, позвонил, он подошел чуть позже драки и снова... Нет, дело в том, что господин Ноев, но являющийся заместителем председателя Киевского города, он подсказал молодым э, э, участникам права сектора, националистам, здесь числа, в том числе правого сектора. То есть люди в черном, ну я не могу определить их форс принадлежность, по любому это были какие-то право И, соответственно, господин Ноев этим молодым людям подсказал, что мы являемся главными защитниками у нас Специалист. Вот. Это все, все только потому, что мы пришли поддержать это мероприятие. Вот. И, соответственно, с нами отправились несколько трое молодых людей, тоже -то, а не совершенно. Милиция, соответственно, не реагировала, потому что это было чуть дальше. И инцидент произошел, Вы видите, у людей разбиты сбита голова. Для вас сбили а вот эти утроправки? Да. Что, милиция при этом не ничего не делала? Ну, Тут она находилась здесь, мы отошли чуть, -чуть дальше, чтобы сесть на транспорт, до которого мы не дошли. Почему, Почему столько милиции вообще здесь? Ну, мы просто там, там очень много автобусов видели. Ну, видимо... Вот они тогда приехали, если они... Видимо, наша власть понимает, что чтобы бы не было ответственности на ней. это предусмотрено любыми европейскими конвенциями, каждый имеет право высказаться. Если yeah. это мнение в защиту yeah. э, людей определенной сексуальной ориентации тоже должно защищаться, если мы, конечно, говорим о mm -hmm. в стране. <существует> Марш <существует> не состоялся, да? Поэтому власть попыталась как бы, сделать якобы какие-то меры по защите. Но на самом деле эти меры по защите помешали в одно время попасть желающимся на это мероприятие практически. В то же время провокаторы. Забрасывали участников марша дымовыми шашками. Вроде бы э, было какое-то пиротехническое средство, которое нанесло се серьезные травмы одному из участников. Соответственно, да, еще пострадали Inaudible. несколько людей вокруг. Я, я, Они боятся сейчас, те, которые там Одного человека точно везет Ну Говорят, что милиционер тоже быстро